Я получила это сообщение глубокой ночью, в тот самый час, когда мир будто замирает. Дом был погружен в тишину. Только редкие звуки с улицы напоминали, что жизнь продолжается где-то за пределами этих стен. Экран телефона вспыхнул в темноте, и несколько строк текста сразу лишили меня покоя. В сообщении говорилось, что на улице уже несколько дней видят собаку. Она выглядит так, будто вот-вот начнет рожать. И самое страшное, она все еще на улице. Я перечитала эти строки несколько раз. Сначала медленно, потом снова и снова, словно надеясь, что слова изменятся, что смысл окажется не таким пугающим. Но нет. Все было именно так. Беременная собака. Одна. Ночью. На улице. Я почувствовала, как внутри начинает нарастать тревога, густая и липкая, словно туман. Я отложила телефон, легла в постель и попыталась закрыть глаза, но сон даже близко не приходил. Мысли не давали покоя. Где она сейчас? Жива ли? Начались ли роды? Есть ли рядом хоть кто-то? Я представляла ее лежащей на холодной земле, в темноте, возможно, под дождем или ветром, напуганной и не понимающей, что происходит с ее телом. Я думала о том, сколько людей, вероятно, проходили мимо нее за эти дни. Кто-то видел, кто-то отворачивался, кто-то говорил себе, что кто-нибудь другой поможет. Но сейчас помощи рядом не было. С каждой минутой тревога усиливалась. Мое сердце билось слишком быстро. Я понимала, что если сейчас останусь дома, если просто попытаюсь уснуть, я буду потом снова и снова возвращаться к этому моменту. Я не смогу простить себе бездействие. В какой-то момент я просто встала. Решение пришло само собой. Тихо, но твердо. Мы поедем. Мы быстро собрались, накинули куртки, почти не разговаривая, сели в машину. На часах была середина ночи. Город выглядел пустым и чужим. Фонари отбрасывали желтые пятна света, между которыми лежала плотная темнота. Фары выхватывали куски дороги, заборы, деревья, мокрый асфальт. Все казалось нереальным, словно мы ехали сквозь сон. По дороге мы вспоминали, что нам сказали. Мама-собака находилась в том районе уже около 4 дней. 4 дня. Эта цифра не выходила у меня из головы. 4 дня одиночества. 4 дня страха. 4 дня, когда каждый шум мог означать опасность, а каждый человек — либо спасение, либо угрозу. Я думала о том, как она искала укрытие, как, возможно, ее прогоняли, как она старалась найти хоть какое-то безопасное место для себя и своих будущих щенков. Когда мы приехали туда, где ее видели в последний раз, ее там не оказалось. Это был момент, когда внутри все будто оборвалось. Я почувствовала, как холод разливается по груди. В голове сразу вспыхнули самые страшные мысли. А вдруг она ушла куда-то далеко? А вдруг роды начались прямо сейчас, в каком-нибудь заброшенном месте? А если ей стало хуже? Мы стояли в тишине несколько секунд, и эти секунды были невыносимыми. Но мы не уехали. Я знала. Нельзя. Мы вышли из машины и начали искать. Медленно, внимательно, заглядывая в каждый угол. Мы светили фонариками под кусты, за мусорные контейнеры, вдоль заборов. Каждый шорох заставлял сердце замирать. Каждая тень казалась живой. Прошло около 10 минут, но для меня они растянулись в вечность. И вдруг я увидела ее укрытие. В стороне стояла странная, неуклюжая конструкция, самодельная собачья будка.
Она была собрана из старых досок, кусков фанеры, пластика. Она выглядела так, будто вот-вот развалится, но в ней чувствовалось отчаянное желание выжить. Я подошла ближе, наклонилась и увидела ее. Она была там. Мама-собака лежала внутри, свернувшись клубком. Она почти не двигалась. Ее дыхание было тяжелым, медленным. Когда она попыталась приподняться, лапы задрожали, и стало ясно, что сил у нее почти не осталось. Она смотрела на нас настороженно, в ее глазах читались страх, усталость и недоверие. Это был взгляд существа, которое слишком долго было предоставлено само себе. Мы говорили тихо, стараясь не напугать ее. Не делали резких движений. Я не знала, доверяет ли она нам, но в тот момент ей казалось, уже было не до выбора. Она позволила нам надеть на нее поводок. Этот момент навсегда останется у меня в памяти. В нем было столько безмолвного согласия, столько смирения и надежды. Мы медленно повели ее к машине. Она шла неуверенно, часто останавливалась, оглядывалась, дрожала всем телом. Даже когда мы усадили ее в теплый салон, она не могла расслабиться. Все ее тело было напряжено, словно она все еще ожидала удара или опасности. Она была невероятно уставшей, не только физически, но и внутренне, морально, будто силы покидали ее на всех уровнях. Я гладила ее и тихо говорила, что теперь все будет хорошо, хотя сама боялась верить этим словам до конца. Но одно я знала точно — сейчас она не одна. Мы сразу поехали к ветеринару. Несмотря на поздний час, нас приняли почти сразу. Врач осмотрел ее и сказал, что мы приехали буквально в последний момент. Если бы прошло еще немного времени, исход мог быть совсем другим. Благодаря теплу, спокойствию и медицинской помощи роды начались уже в безопасности. Эта ночь была длинной, очень длинной. Мы сидели рядом, почти не разговаривали, слушали ее дыхание, считали минуты. Один за другим на свет появлялись маленькие щенки. Крошечные, теплые, беспомощные, но живые. Каждый их писк отзывался у меня внутри чем-то очень глубоким и сильным. Всего их было 5. Последний щенок родился почти в 7 утра, когда за окнами начал пробиваться первый серый свет нового дня. Все малыши сразу же нашли маму и начали сосать молоко. Я смотрела на них и чувствовала, как внутри поднимается волна облегчения, радости и благодарности. Они выжили. Все. Мама-собака, несмотря на полное истощение, стала удивительно внимательной и заботливой. Она не сводила глаз со своих малышей, реагировала на каждый их звук. Она была невероятно преданной. Когда я аккуратно брала щенков, чтобы взвесить их и проверить состояние, она сильно нервничала, а потом отворачивалась и отказывалась на меня смотреть. Но я не обижалась. Я видела в этом только одно — безграничную материнскую любовь. Со временем она начала меняться. Она стала спокойнее. Начала следить за мной уже без страха. И однажды, когда я подошла к ней, я увидела, как ее маленький хвостик осторожно, почти незаметно завилял. Это был момент, который наполнил мое сердце теплом. Я знала, она учится доверять. Прошло 2 месяца. Щенки выросли так быстро, что иногда мне казалось, будто время пролетело мгновенно. Из крошечных комочков они превратились в игривых, любопытных малышей. У каждого был свой характер, своя манера двигаться, смотреть, реагировать на мир. Каждый день с ними был наполнен смехом, шумом и радостью. Мама-собака тоже расцвела. Она больше не была той испуганной, изможденной собакой из темной будки. Она стала спокойной, уверенной, счастливой. Она доверяла нам. Она знала, что ее дети в безопасности. Днем щенки бегали по саду, играли, падали и вставали, а ночью сворачивались калачиком рядом с мамой, в тепле и спокойствии.
Это была жизнь, наполненная любовью, заботой и безопасностью. Жизнь, которая всегда была им предназначена. И каждый раз, когда я смотрю на них, я вспоминаю ту ночь и понимаю. Иногда одно сообщение может изменить судьбу сразу нескольких жизней.